Кубанська земля врожаями багата вона і прекрасними народними піснями, танцями, обрядами, щедро розсипані ці скарби кубанськими козачими станицями і хуторами. І потрібна була людина з гарячим серцем і глибокою любов'ю до народу, щоб зібрати, зберегти і повернути ці скарби народної творчості людям. Такою людиною став Віктор Гаврилович Захарченко. Які втілив концертні програми державного кубанського хору не просто репертуар, але й спосіб мислення, особистість народного майстра, виразника світогляду цілого народу. Звичайно, ім'я віктора Гавриловича Захарченка. Народного артиста Росії, народного артиста України, лауреата державної премії Російської Федерації, професора і, звичайно, художнього керівника Державного академічного кубанського козачого хору, відоме не лише в Росії, не лише на Україні, а також і в багатьох країнах світу. Звичайно, коли говорити про Віктора Гавриловича, то потрібно віддати належне те, що відродження кубанського козацтва, мабуть, розпочалося з нього, тому що вже в часи перебудови козацтво оформилося законодавчо, як етнічна група, як військо, але сколихнув все це ще в часи радянського періоду існування держави, існування Росії, Радянського Союзу. Не дав загинути кубанському козацтву саме Віктор Гаврилович. І я думаю, що було б вірно сказати, що першим атаманом, післяреволюційним, на Кубані був, мабуть, не атаман Громов, а саме Віктор Гаврилович Захарченко. Який, до речі, і зараз є в, в, в Раді всекубанського козачого війська. Вітаю, дорогі друзі, дорогі гості з України. Мы рады государственный Кубанский казачьей хор приветствовать вас э, в Центре народной культуры Кубани. Центр народной культуры Кубани это вот такая наша э, структура такая культурная, значит куда входит и Кубанский казачий хор, и молодежь ансамбль «Треница», и детская школа Кубанского казачьего хора, и научный отдел, и концертный отдел, и педагогический отдел и мастерская, иконописная мастерская отца Георгия Иваченко и другие отделы. Значит, цель наша такая, народная культура, она очень многогранна. Это и песня, и танец, и костюм, и инструментальная музыка, и декоративно-прикладное искусство, и народное ремесло, и народная педагогика, и народная архитектура и так дальше. Поэтому вот мы пытаемся сказать, ну, может быть, объять необъятное, но тем не менее стремимся к этому. Не все у нас получается так, как хотелось бы, но все-таки и кое-что и есть результаты. Песни, которые сейчас мы для вас поем, все записаны в станицах Краснодарского края. Значит, и мы поем, стараемся их петь так, как они исполнялись там. То, что я обрабатываю для хора, я стараюсь минимум приспособить песню, так сказать, голосам и возможностям сказать, наших исполнителей. Но не нарушая самое главное, сказать, мелодию, сказать, гармонию сохранить ту, которая есть, слова, скажем, песни и так дальше, произношение. Мы поем, значит, так, как произносит у нас на Кубани. Потому что я не подравню, скажем так, под литературный, скажем, язык украинский или русские песни под русский литературный язык. Нет, мы поем песни и произносим так, как, как действительно у нас их поют в станицах. Пожалуйста, старик Владимир Пісень Віктором Гавриловичем Захарченком проста повернути народні пісні властиву її життєву правду, той зміст, яким наповнюється вона у рідному середовищі, у праці, ратному поході, на весіллі. Але простим це здається лише на перший погляд. Довго йшов Віктор Гаврилович до своєї завітної мрії створення центру народної творчості. Центр этот э, задумывался очень давно. Я в свое время проработал 10 лет главным промиссером Государственного сибирского русского народного хора. И вот тогда, э, занимаясь песнями и танцами, я очень почувствовал, что народная культура ⁇ это не только песни и танцы, а значительно больше. Я понял так, что мы выхватываем какую-то область, какой-то кусочек народной культуры, а все остается э, за бортом. Понимаете? И поэтому думал, а как вот сделать так, чтобы предположим, людей декоративно прикладное искусство, предположим, там есть народная медицина, народная педагогика, ну то есть э, ремесла народные и так дальше. Э -э, народная культура это система, очень емкая. Она действительно сопровождает человека со дня рождения до смерти, от родильных песен до крестины. Ну, то есть жизнь человеческую. Значит, э -э, как сделать так, чтобы вот... Приобщать людей. С этой статьей такой, Ну концеппа, кстати, и... в Киеве, когда приезжал еще. Вот когда я приезжал, помните, в Пальтонах. Польклорных... Тогда были, в Львове. В Львове. Вот тогда еще, уже тогда, так сказать, у меня были, так самые в Львове встречались, вот там с Гашовским в консерватории. И я тоже ему рассказывал, понимаете, как. Причем вот в Японии, в Китае есть национальная консерватория. То есть проблема такая стоит. У всех народов веками создавалась традиционная культура. Сейчас научного, мы в век научный, как говорится, там, сегодня что у нас? Века, ну, так сказать, перемены этих всех технологий. И мы видим, что традиционная культура осталась где-то на задворках. И понимаете, и сейчас, ну как, там, техническая революция, там говорят, не знаю. И сейчас стоит проблема у каждого народа, в принципе, как сохранить, как его вписать в сегодняшнюю жизнь. Thank you. А в голове там творится э, такие, э, творится такие, творятся такие мысли, что э, охватить это все нам очень трудно, и мы порой не успеваем за его движением этих мыслей. Поэтому э, это будем так говорить, ну на, не на фольклорный, не, на, не народный манер, а на современный. Это как компьютер может быть, и он везде. В Краснодаре во всех делах, и в политических, и в искусстве, и в простых каких-то вопросах житейских он постоянно участвует вот в этом. Постоянно люди к нему идут, постоянно люди тянутся. Поэтому с именем Виктора Гавриловича Захарченко связано все то, что мы его вот окружаем, и эта заслуга его еще в чем? великая заслуга то что он вокруг себя собирает таких талантливых преподавателей, таких талантливых людей, которые двигают эту махину, которая разворачивается сейчас на Кубани. И вот если государство наше российское, допустим, ну, ну и на Украине тоже то сложность идет, что-то вот рушится, что-то вот падает, упадок вот народного искусства, то на Кубани в этот период она наоборот как-то поднимается, возрождается и если бы мы в нормальных условиях бы жили нормальных вот и в России и везде, то можно представить, что бы можно было сотворить, если бы были условия, ну хотя бы те, которые ну пять лет назад были, и, ну дай бог, конечно, чтобы все изменилось и можно представить, что бы было ну, если бы все наладилось вот, через 10, через 15 лет, если бы все повернулись э, к народному искусству, так как вот, Виктор Гаврилович Захарченко вот, занимается вот этим своим делом. Виктор Гаврилович всегда был связан с народом. Он всегда говорил, что нужно выезжать в станицы к нашим дедам, прадедам, учиться у них. Так мы и делаем, наверное. Выезжаем в станицы, поем с нашими бабушками, дедушками учимся мастерству и, и показываем потом это все людям. Прекрасный человек Виктор Гаврилович, доброй души, отзывчивый, большая помощь от него, доступный не только взрослым, но и детям. Извечно. Не одна сотня лет, может даже не одна тысяча лет существует у нас из поколения века народная культура, народное искусство. И очень важно вот это искусство сохранить. Если мы у народа отберем язык, отберем его веру, отберем традиционную культуру, наш народ становится и превращается в население. Чтобы этого не случилось, надо обязательно сохранить нашу традиционную культуру, а ее носителями те, которые пронесли через века, являются наши далекие прадеды, наши бабушки, дедушки. Поэтому наша школа создана с такой целью. Первое, мы хотим научить наших детей, даже не научить, а привить им любовь к народной песне. Парижан важко здивувати. Вони добре знайомі з мистецтвом хорині П'ятницького і ансамблю Берізка. Але концерти кубанського козачого хору приголомшили новим відчуттям російського духу, особливою яскравістю темпераменту. Це було грандіозне видовище. Козаки знову завоювали Париж, писала французька Ніцца Матен. На концертах кубанського хору у Луцьку були аншлаги, які давно вже не бачив зал обласного муздрамтеатру імені Шевченка. Це було справжнє свято народної пісні і неперевершених козацьких танців. Вікторе Гавриловичу, нам дуже приємно бачити вас на Волинській землі, вітати вас у музично-драматичному театрі. Що Щойно... він концерт. Люди аплодували, стояли. Взагалі, такого аншлагу, напевно, давно Луцьк вже не бачив. Як ви себе почуваєте, ви не перший раз на Україні і саме в нас? Як ви себе почуваєте? І що Ви б хотіли сказати нашим телеглядачам? Почуваю я себе прекрасно. А що хотів би сказати? Глядачам я хочу пожелать здоровья, счастья, радости, благоденствия, успехов, добра, крепости духовной, если трудно становится как в жизни. Ну и, наверное, беречь наши святыни. А, скажем, святыни – это наши песни, наша, так традиционная культура. Она, нас, вот, скажем, сегодня концерт был, у нас получился очень большой концерт, почти три часа. Почему люди не уходят домой? Потому что они, наверное, истосковались по родной культуре, потому что, наверное, в этих народных песнях у людей есть огромная потребность душевная. Мы же не только хотим, так сказать, утром позавтракать, пообедать, но мы еще хотим насытиться духовно. И вот на таких концертах, как я думаю, люди насыщаются духовно. Поэтому я и хочу пожелать, чтобы мы все вместе, так сказать, хранили эти наши народные сокровища. Я дозволю собі одну цитату. Якщо не заперечуєте, я буду цитувати саме вас. Я пам'ятаю один вислів, який ви сказали, це правда було в Краснодарі, що якщо люди заклопотані своїми особистими справами, це просто населення, просто люди. А якщо вони збираються разом і коли вони співають, це вже народ. Продовжити тепер далі цю цитату. Правильно, Вот э, ведь о народе очень много сказано, мы очень часто употребляем такое, скажем, э, ну термин и слово народ. А что же такое народ? Народ это все-таки, э, как я вот считаю, он состоит из очень, так сказать, основополагающих понятий. Это вера, прежде всего ее надо хранить, понимать, так сказать, отступить от веры, это клятва преступника, понимаете, вера отступник. Вера, язык, народная культура, обычаи, обряды. Они сохраняют нашу историческую память и знание истории своего народа. Вот если мы это так сказать, знаем, то тогда у людей очень, как вам сказать, формируется сильное национальное самосознание. Ты понимаешь, что ты является частицей народа, а не просто сам по себе бурьян, перекати поле, катишься все это. Поэтому для того, чтобы быть народом, вот все это, хранить веру, святыни, язык, народную культуру прежде всего и знать свою сказать историю скажем так, украинской в на кубане совершенно точно есть. И он очень сильный, и его да, источник ты, такой, считаю, знаете, да. мощный, это вот не на знаю, самом деле, да. это сказать, объективно есть. И вот, так сказать, это хочешь, не хочешь, а ощущают все. В танцле выходит, да, песню не запели, Но вот есть какая-то сила, которую мы потом и называем духом. Поэтому, значит, за вас, дорогие наши гости, братья наши, І за той дух, який нас объединяет. А нас об'єднує віра, язик, історія. Дякую. Дякую. Традиції. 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 Для... Щасті в вашій хаті хай Бог надовго поселиться в вашій хаті. За... І за... Божа благодать. Не обробляти народну пісню, втискуючи її у рамки концертного номеру Аля-Рюс, а відроджувати на сцені саму традицію фольклорного музичного виконання. Такий художній ідеал Віктора Гавриловича Захарченка, народного артиста України і Росії, директора Центру народної творчості Кубані, професора, високого маестру.